Вот такую картину не хотите ли? Просто пацик спит. Тихо, тихо, не просыпайся. Тихо, тихо, зайчик. И по сути, вот тут у меня мой металл. 7 чудес мира. Мои очки пилоты и вот. И по сути, мне нельзя его сюда пускать. Но что ему запретить сюда ходить? Он балдеет лежит. То есть он спит.